Есть аул вблизи Казани по названию Кырлай. Даже куры в том Кырлае петь умеют. Дивный край. Такой осталась в памяти Тукая земля его детства. Испытал он недолю и сиротство, но как бы взамен была дарована ему светлая песенная душа. Он родился поэтом. Здесь живет память. Память земляков о крестьянском внуке и сыне, чей поэтический дар малым родничком зародился здесь, разлившись потом широко и раздольно. Как народная песня, которую он любил, как умеют любить подлинные поэты. Я с детства был певцом. Народные песни — это самое дорогое и ценное наследие наших предков. Я никогда не мог равнодушно слушать песни. Вчера я слышал песню, кто-то пел, ту, что народом нашим сложена. И я подумал, сколько грусти в ней, как беспредельно жалобна она. Да, много тягот испытали мы, не сосчитать пролитых нами слез, но пламенную верную любовь напев свободный сквозь века пронес. Если ты родом из-за Казани, значит, ты поэт. Наверное, это красивое поверье, но нет в Татарии другого края столь щедрого на таланты. Воздух, что ли, здесь такой? Наберешь его в грудь, а выдохнешь песню. Лес, что ли, здесь такой? И заманчиво, и страшно ступить на тропу. Она ведет в страну чудес. И из каждых уст здесь сказка. Поехал однажды парень-дровосек в лес, чтобы дров нарубить. И не заметил, как ночь наступила, луна взошла. Стал он валить дерево. Вдруг слышит и выскочил на поляну шурале. Пальцы длинные, как сучья, рог во лбу. Ты, говорит, не бойся, джигит, поиграй со мной в щекотку. Видишь мои пальцы? Как начну щекотать, помрешь со смеху. А у самого глаза огнем горят. О, пора, когда бывает сердце чище родника. О, пора, когда, как листья, жизнь свежа, нежна, ярка. Как распаханное поле, сердце детское твое, словно зерна золотые, принимает бытие. Thank you.
не воспел еще мой стих нашу осень, нашу зиму и красавиц молодых. Я сейчас начну, читатель, на меня ты не пеняй. Всякий разум я теряю, только вспомню я Кырлай. Люблю ваши брови, как стрелы они, на кудри смотрел бы я целые дни, как мил ваш чуть сдвинутый на бок колфак. Гляжу, не могу насмотреться никак. Час смерти премудрый хазрет мне в райские кущи добудет билет. Пусть гурья выйдет навстречу мила и нежно мне скажет «Привет, Габдулла!» Не будет такого, я в рай не пойду. Уж лучше я мучиться буду в аду. Правда ль это? Бесконечен, словно небо, древний лес, и не меньше, чем на небе, может быть, в лесу чудес. И такое может быть только в Кырлае. Разве где-то еще будут почтенные аксакалы спорить о Шурале? Собрались по старинке, без женщин, мужской разговор. Злой он, Шурале, коварный, страшный. Он только играет, он ведь никого не убил. Играет. Он одного парня из нашей деревни так напугал, что тот бежал из лесу 15 километров. Сказка эта, никто не видел Шурале. Тукай сам и видел. Иначе не написал бы. Он человек ученый. Если есть Шурале, он в нашем лесу живет. Вечный Шурале. Как вечна потребность играть и хохотать до упаду у цветущей молодости, как вечны ребячьи страхи по ночам и стариковские пристрастия к чудесам. Есть примета, что щедрый весенний ливень смолкает внезапно. Не была ли короткая жизнь Тукая таким дождем? Весной пришел он на землю, весной умолк навсегда. Я многое увижу, ведь жизнь еще длинна, и ждет меня, наверное, дорога не одна. Он умер в апреле 1913 года. Ему было 27 лет. Преддверие зрелости. Канун праздника.
Как он любил, как ждал всегда весенний сабантуй, в котором, как в бесчисленных ликах Шурале, все слилось. Удали грусть, улыбка и озорство, вечная юность народной души и старая-старая сказка Кырлайского леса, Тукаевского леса. Несется весть быстрей, быстрей. Сегодня праздник, праздник. Откуда радость у людей? Сегодня праздник, праздник. И ветер праздничного дня мне тихо-тихо шепчет: тревоги прежние развей. Сегодня праздник, праздник. Юнцом с тобой расстался, преданный иной судьбе, за Казанье, видишь, снова возвратился я к тебе. Эти земли луговые, чувства издали маня, память мучая, вернули на родной простор меня. И поэтому я понял край мой истину одну, что душа равно приемлет и огонь твой, и волну. Я постиг, что все священно, и овин твой, и ручей, и гумно твое, и степи, и дороги средь полей.